В Монголии начинается активное движение за здоровье наций, и это напрямую связано с продуктами питания, которые употребляются в повседневной жизни. Сегодня Монгольский объединенный союз обществ за права потребителей вместе с Союзом женщин-юристов объявили о своем решении предъявить требования правительству и парламенту прекратить производство газированных напитков вредных для здоровья человека. Я думаю, что газированные напитки вредят здоровью больше, чем табак и алкоголь, потому что мы ничего не знаем о составе напитков и употребляем их в больших количествах, даже не догадываясь о вреде для здоровья. С наступлением теплого времени года повышается потребление разных напитков. Здесь главный совет – перед покупкой внимательно прочесть состав продукта. Вот такой газированный напиток может стать причиной многих заболеваний. Ученые медицинского университета установили, что оксид углерода, который входит в состав некоторых напитков, становится причиной появления язвы желудка. Как говорят специалисты, газировка, временно утоляя жажду, провоцирует еще большее потребление напитка. А его состав не всегда полезен для здоровья, в том числе из-за заменителей натуральных продуктов. Вкус заменителей сахара в 200 раз выраженнее обычного сахара. Сам сахар это белый яд. Он провоцирует ожирение и вреден для здоровья. В-третьих, кислота ортофосфор сразу начинает повреждать зубную эмаль, вызывая кариес. Чтобы снизить воздействие кислоты, наш организм начинает использовать имеющийся кальций. Это приводит к дефициту кальция. В 2010 году Всемирная организация здоровья выступила с обращением не разрешать употребление газированных напитков несовершеннолетним детям. Кроме этого, не рекламировать данный продукт для детей. К обращению медиков некоторые прислушались. Так, в некоторых штатах Индии запретили продавать газированные напитки. В Латвии прекратили продажу продуктов в общеобразовательных школах. Понимая серьезность проблемы, Монгольский Объединенный Союз обществ за права потребителей вместе с Союзом женщин-юристов предъявили требования правительства и парламента обведение запрета на продажу газированных напитков вблизи школ, запрета на рекламу и обязательное введение полноценного лабораторного исследования всех продаваемых газировок. Билек, АИСТ, Монголия.